дела давно минувших дней, предания старины глубокой. В толпе могучих сыновей с друзьями в гриднице высокой Владимир солнце пировал. Меньшую дочь он выдавал за князя храброго Руслана, и мед из тяжкого стакана за их здоровье выпивал. Скоро ели предки наши, не скоро двигались кругом ковши, серебряные чаши с кипящим пивом и вином. Они веселье в сердце лили, шипела пена по краям, их важно чашники носили и низко кланялись гостям. Пасмурным челом за шумным свадебным столом сидят три витязя молодые. Безмолвны за ковшом пустым забыли кубки круговые и брашно неприятны им. То три соперника Руслана в душе несчастные таят любви и ненависти яд. Один Рогдай, воитель смелый, мечом раздвинувший пределы богатых киевских полей. Другой Фарлав, крикун надменный, в пирах никем не побежденный, но воин скромный средь мечей. Последний, полный страстной думы, молодой хазарский хан Ратмир. Все трое бледны и угрюмы, и пир веселый им не в мир. Thank you.
Вот кончен он. Встают рядами, смешались шумными толпами, и все глядят на молодых. Невеста очи опустила, как будто сердцем приуныла. Объемлет всю природу. Уж близко к полночи глухой бояре, задремав от меду, с поклоном убрались домой. Огни погасли, и ночную лампаду зажигает лель. Гром грянул, свет блеснул в тумане, лампада гаснет, дым бежит, кругом все смерклось, все дрожит, и замерла душа в Руслане. В тишине раздался дважды голос странный, и кто-то в дымной глубине взвился чернее мглы туманной, и снова терем пуст и тих. Встает испуганный жених, с лица катится пот остылый, трепеща хладной рукой он вопрошает мрак немой. О горе, нет подруги милой, хватает воздух он пустой, Людмилы нет во тьме густой, похищена безвестной силой. Однако жив Руслан несчастный. Но что сказал великий князь? Где?
Где Людмила? Дети, други, я помню прежние заслуги. О, жальтесь вы над стариком. Скажите, кто из вас согласен скакать за дочерью моей? Чей подвиг будет не напрасен, тому терзайся плать злодей. Не мог сберечь жены своей, тому я дам ее в супруги с полцарством прадедов моих. Кто ж вызовется? Дети, други! Я, молвил горестный жених. Я! Я! Воскликнули с Рогдаем Фарлав и радостный Ратмир. Сейчас коней своих седлаем. Мы рады весь изъездить мир. Отец наш, не продлим разлуки. Не бойся, едем за княжной. Все четверо выходят вместе. Руслан унынием как убит. Мысль о потерянной невесте его терзает и мертвит. Садятся на коней ретивых, вдоль берегов Днепра счастливых, летят в клубящейся пыли. Уже скрываются вдали, уж всадников не видно боли, но долго все еще глядит великий князь в пустое поле и думай им во след летит. Соперники одной дорогой все вместе едут целый день. Днепра стал темен брег отлогой, с востока льется ночи тень. Разъедемся, пора, сказали. Безвестной веримся судьбе. И каждый конь, не чуя стали, по воле путь избрал себе. Что делаешь, Руслан несчастный, один в пустынной тишине? Видел ты во сне. На брови медный шлем надвинув, из мощных рук узду покинув, ты шагом едешь меж полей, и медленно в душе твоей надежда гибнет. Гась. Thank you.
пред Витязем пещера, в пещере свет. Он прямо к ней идет под дремлющие своды, ровесники самой природы, вошел с уныньем. Что же зрит? В пещере старец, ясный вид, спокойный взор, рода седая, лампада перед ним горит. За древней книгой он сидит, ее внимательно читая. «Добро пожаловать, мой сын!» — сказал с улыбкой он Руслану. «Уж 20 лет я здесь один, во мраке старой жизни вяну. Но, наконец, дождался дня, давно предвиденного мною. Мы вместе сведены судьбою. Садись и выслушай меня. Узнай, Руслан, твой оскорбитель, волшебник страшный Черномор, красавец давний похититель, полночных обладатель гор. Еще ничей в его обитель не проникал до ныне взор. Но ты, злых козней истребитель, в нее ты вступишь, и злодей погибнет от руки твоей. Тебе сказать не должен более. Судьба твоих грядущих дней, мой сын, в твоей отныне воле». Наш Витязь старцу пал к ногам и в радости лобзает руку. Светлеет мир его очам, и сердце позабыло муку. Но день блистает лучезарный. Со вздохом Витязь благодарный объемлет старца колдуна. Душа надеждою полна. Выходит вон, ногами стиснул Руслан заржавшего коня, в седле оправился, присвистнул. «Отец мой! Не оставь меня!» И скачет по пустому лугу. Седой мудрец молодому другу кричит во след: «Счастливый путь! Прости, люби свою супругу, советов старца не забудь!» В то время доблестный Фарлав, все утро сладко продремав, укрывшись от лучей полдневных у ручейка наедине, для подкрепления сил душевных обедал в мирной тишине. Вдруг слышит прямо над собой старухи голос гробовой. «Поверь, напрасно ты хлопочешь! И страхи муки переносишь. Людмилу мудрено искать. Она далеко забежала. Ступай домой, ищи меня. Ищи меня, Руслана, победить, Людмила, я владеть. Тебе я помогу». «Но кто же ты? От страха сердце замирает. Старушке злобная улыбка. Неверно горе, горе предвещает. Откройся мне, скажи, кто ты, скажи, кто ты, скажи, кто ты». «И так узнай, волшебница, тебе я благосклонна, ступай домой и жди меня. Людмилу унесем тайком, и Святозар за подвиг твой отдаст тебе ее в супруги. Руслана я сманю волшебством, в седьмое царство заведу. Погибнет он без вести. О, радость!
вам заранее, что мне лишь суждено свершить столь славный подвиг. И сейчас торжества моего ненавистный соперник уйдет далеко от нас. Витязь, напрасно ты ищешь, жду на миллионе, на полсе волшебницы. Власть тебя, Людмила, напрасно ты плачешь, стонешь, и милого сердцу напрасно ты ждешь. Его прини слезы, ничто не поможет, смирись, пред властью наивный кожна. Близок ущас торжества моего ненавистный соперник уйдет далеко от нас. Витязь, напрасно ты ищешь, жду на миллионе, на полсе волшебницы. Власть тебя, Русло, зовут я Людмиле. Жениха зовут, при мысли обладать нежной. Сердце радость ощущает и затратнет, не вкушает зла до возмездия любви. Сердце радость ощущает и затратнет, не вкушает зла до возмездия любви. Близок участок числа моего ненавистный соперник уйдет далеко от нас. Витязь, напрасно ты ищешь, жду на миллионе, допустит волшебницы власть тебя. Заботы в тревоге, досаде и грусти. Скитайся по свету, мой храбрый соперник. Бейся с врагами, влезай на твердыни, не трудясь и не заботясь о намерении, достигнув замки дедов, ожидая повеления наивны. Недалек желанный день, день восторга и любви. Людмила, напрасно ты плачешь, стонешь, и милого сердца напрасно ты ждешь. И вопли, ни слезы, ничто не поможет, смирись, я пред властью лаильник нежна. Близок участок торжества моего ненавистный соперник уйдет далеко от нас. Витязь, напрасно ты ищешь, жду на миллионе, допустит волшебницы власть тебя. Заботы, тревоги, досаде и грусти, скитайся по свету, мой храбрый соперник. Бейся с врагами, влезай на твердынь. Тревоги, досаде и грусти, скитайся по свету, мой храбрый соперник. Бейся с врагами, влезай на твердынь. Не трудясь и не заботясь о намерении, достигнув замки дедов, ожидая повеления наилы. Повеления наилы. Не трудясь и не заботясь о намерении, достигнув замки дедов, ожидая повеления наилы. Повеления наилы. Близок час торжества моего, близок час торжества моего, ненавистный соперник уйдет далеко от нас. Ненавистный соперник уйдет далеко, далеко от нас. Близок час торжества моего, близок час торжества моего, ненавистный соперник уйдет далеко от нас. Ненавистный соперник уйдет далеко, далеко от нас. Уйдет далеко, далеко от нас. Меж тем Руслан далеко мчится. В глуши лесов, в глуши полей, привычный, думаю, стремится к людьми. Радости своей. Проехал он дремучий лес, пред ним открылся дол широкий при блеске утренних небес. Трепещет витязь поневоле, он видит старой битвы поле. Ничто безмолвной тишины пустыни сей не возмущает, и солнце с ясной вышины долину смерти озаряет. Со вздохом витязь круг себя
взирает грустными очами. Последний час кровавой битвы. О, на тебе со славой пал.
Уж побледнел закат румяный над усыпленной землей. Дымятся синие туманы, и всходит месяц золотой. Померкла степь, тропою темной задумчив едет наш Руслан. Молодой Ратмир, направив к югу нетерпеливый бег коня, уж думал пред закатом дня нагнать Русланову супругу. Но день багряный вечерел, напрасно витязь пред собою в туманы дальние смотрел. Все было пусто над рекою. Зари последний луч горел над ярко позлощенным бором. Наш витязь мимо черных скал тихонько проезжал и взором ночлега меж дерев искал. Он на долину выезжает и видит, замок на скалах зубчатые стены возвышает, чернеют башни на углах, и дева по стене высокой, как в море лебедь одинокой, идет зарей освещена, и девы песнь едва слышна долины в тишине глубокой. Она манит, она поет, и юный хан уж под стеною. Его встречают у ворот девицы красные толпою. Над рыцарем иная машет ветвями молодых берез, и жар от них душистый пашет. Другая соком вешних роз усталые члены прохлаждает и в ароматах потопляет темнокудрявые волосы. Восторгом витязь упоенный уже забыл
Людмилы пленной недавно милые сны. Друзья мои, а наша дева? Оставим витязей на час, о них опять я вспомню вскоре. А то давно пора бы мне подумать о молодой княжне и об ужасном Черноморе. До утра юная княжна лежала тягостным забвеньем, как будто страшным сновиденьем объята. Наконец она очнулась, пламенным волненьем и смутным ужасом полна. Увы, что ждет ее теперь? Бежит в серебряную дверь. Она с музыкой отворилась, и наша дева очутилась в саду. Людмила идет и не глядит. Волшебство роскошь ей постыло, ей грустен негий светлый вид. Куда, сама не зная, бродит, волшебный сад кругом обходит, свободу горьким дав слезам, и взоры мрачные возводит к неумолимым небесам. Я в нас, Людмила, умирает.
И вдруг... О, страх! И в самом деле раздался шум. Озарена мгновенным блеском тьма ночная. Мгновенно дверь отворена. Арапов длинный ряд идет, попарно, чинно, сколь возможно, и на подушках осторожно седую бороду несет. И входит с важностью за нею, подъяв величественно шею, горбатый карлик из дверей. Его-то голове, обритой, высоким колпаком покрытой, принадлежала борода. Княжны испуганный бледнее, зажавши уши поскорее, хотел бежать, но в бороде запутался, упал и бьется, встает, упал. В такой беде арапов черный рой метется, шумят, толкаются, бегут, хватают колдуна в охапку и вон распутывать несут, оставя у Людмилы шапку. Руслан свой путь отважно продолжает на дальний север. С каждым днем преграды новые встречает, но тайным промыслом храним. Бесстрашный витязь невредим. Одна Людмила всюду с ним. Она безмолвна и уныла, одна гуляет по садам, о друге мыслит и вздыхает, или волю дав своим мечтам к родимым киевским полям, в забвенье сердце улетает.
скучая, бедная княжна, в прохладе мраморной беседки сидела тихо близ окна и сквозь колеблемые ветки смотрела на цветущий луг. Вдруг слышит, кличут: «Милый друг!» И видит верного Руслана. В ней сердце дрогнуло. Руслан! Руслан! Он точно! И стрелою к супругу пленницы летит, в слезах трепеща говорит: «Ты здесь, ты ранен, что с тобою? Уже достигла, обняла!» О, ужас! Призрак исчезает! Хладея слышит грозный крик: «Она моя!» И в тот же миг зрит колдуна перед очами. Раздался девы жалкий стон, падет без чувств, и дивный сон объял несчастную крылами. Чу! Вдруг раздался рога звон, и кто-то Карлу вызывает. Трубят опять, звучней, звучней, и он летит к безвестной встрече, закинув бороду за плечи. Но кто трубил? Кто чародея на сечу грозно вызывал? Кто колдуна перепугал? Руслан. Он местью пламенее достиг обители злодея. Князь Карлу ждет. Внезапно он по шлему крепкому стальному рукой незримый поражен. Удар упал подобно грому. Руслан подъемлет смутный взор и видит. Прямо над головою, с подъятой страшной булавою, летает Карл Черномор. Руслан, не говоря ни слова, с коня долой, к нему спешит, поймал, за бороду хватает. Волшебник силится, кряхтит, и вдруг с Русланом улетает. Боязнь объемлет Черномора. В досаде, в горести немой, напрасно длинной бородой усталый Карла потрясает. Руслан ее не выпускает и щиплет волосы порой. О, рыцарь, жалься надо мной! Едва дышу, нет мочи боли. Оставь мне жизнь в твоей я воле. Скажи, спущусь, куда велишь. Теперь ты наш, ага, дрожишь. Смирись, покорствуй русской силе. Неси меня к моей людьми. Смиренно внемлет Черномор. Домой он с витязем пустился, летит и мигом очутился среди своих ужасных гор. Наш витязь Карлу чуть живого в котомку за седло кладет, а сам, боясь мгновенья траты, спешит наверх горы крутой, достиг и с радостной душой летит в волшебные палаты. Не веря сам своим очам, нежданным счастьем упоенный, наш витязь падает к ногам подруги верной, незабвенной. О, жизнь и отрада, молодая супруга, ужель ты не слышишь стенания друга? Но сердце ее трепещет и бьется, улыбка порхает на милых устах, улыбка порхает на милых устах. Неведомый страх, неведомый страх,
Аслан с нее не сводит глаз. Его терзает вновь кручина. Но вдруг знакомый слышит глаз. Глаз добродетельного Фина. Мужайся, князь, в обратный путь ступай со спящей Людмилой. Наполни сердце новой силой, любви и чести верен будь. Небесный гром на злобу грянет, и воцарится тишина, и в светлом Киеве княжна перед Владимиром восстанет от очарованного сна. Руслан сим гласом оживленный берет в объятии жену, и тихо с ношей драгоценной он оставляет вышину и сходит в дол уединенный. В молчании с Карлой за седлом поехал он своим путем. В его руках лежит Людмила, свежа, как вешняя заря, и на плечо богатыря лицо спокойное склонило. Княжны искатель недостойный, охоту к славе потеряв, никем не знаемый Фарлав в пустыне дальней и спокойной скрывался и Наины ждал. И час торжественный настал. К нему волшебница явилась, вещая: «Знаешь ты меня? Ступай за мной, седлай коня». И ведьма кошкой обратилась. Оседлан конь, она пустилась. Тропами мрачными дубрав, за нею следует Фарлав. Долина тихая дремала, ночной одетый туман. Луна во мгле перебегала из тучи в тучу, и курган мгновенным блеском озарял. Одним в безмолвии Руслан сидел с обычной тоскою, предусыпленную княжной. Глубокую думу думал он. Мечты летели за мечтами, и неприметно веял сон над ним холодными крылами. Деву смутными очами в дремоте томной он взглянул, и утомленную головою, склонясь к ногам ее, заснул. Thank you.
светит над горою, объяты рощи темнотою, долина в мертвой тишине. Изменник едет на коне. Пред ним открылась поляна, он видит сумрачный курган, у ног Людмилы спит Руслан, и ходит конь кругом кургана. Фарлав с боязнью глядит, в тумане ведьма исчезает, в нем сердце замерло, дрожит. Из хладных рук узду роняет, тихонько обнажает меч, готовясь витязя без боя с размаха надвое рассечь. Изменник ведьмой ободренной, герою в грудь рукой презренной вонзает трижды хладну сталь и мчится боязливо вдаль своей добычей драгоценной. Всю ночь бесчувственный Руслан лежал во мраке под горой. Часы летели, кровь рекою текла из воспаленных ран. Поутру, взор открыв туманный, пуская тяжкий слабый стон, с усилием приподнялся он, взглянул, поник головою бранный и пал недвижный, бездыханный. Меж тем Наиной осененный, с Людмилой тихо усыпленный, стремится к Киеву Фарлав. Влача в душе печали бремя, Владимир Солнышко в то время в высоком тереме своем сидел, томясь привычной думой. Бояре, витязи кругом сидели с важностью угрюмой. Вдруг внемлет он перед крыльцом волненье, крики, шум чудесный. Дверь отворилась, перед ним явился воин неизвестный. Все встали с шепотом глухим и вдруг смутились, зашумели. Людмила здесь, Фарлав! Уже ли? В лице печальном изменясь, встает со стула старый князь, спешит тяжелыми шагами к несчастной дочери своей, подходит, отчими руками он хочет прикоснуться к ней. Но дева милая не внемлет, и очарованная дремлет. Но хитро перст к кустам прижав, Людмила спит, сказал Фарлав. Я так нашел ее недавно в пустынных муромских лесах у злого лешего в руках. Там совершилось дело славно. 3 дня мы бились, луна над боем трижды подымалась. Он пал, а юная княжна мне в руки сонную досталась. И кто прервет сей дивный сон? Когда настанет пробуждение? Не знаю, скрыт судьбы закон. А нам надежда и терпение одни остались в утешении. И вскоре с вестью роковой молва по граду полетела. Народа пеструю толпой городская площадь закипела.
печальный терем всем открыт. Толпа волнуется, валит туда, где на одре высоком, на одеяле парчевом лежит княжна во сне глубоком. Немой глуши степей горючих, за дальней цепью диких гор, жилище ветров, бурь гремучих, куда и ведьмы смелый взор проникнуть в поздний час боится, долина чудная таится. И в той долине два ключа. Один течет волной живою, по камням весело журча, тот льется мертвою водою. С двумя кувшинами пустыми предстал отшельник перед ними. Прервали духи давний сон и удалились страха полный. Склонившись, погружает он сосуды в девственные волны. Наполнил, в воздухе пропал и очутился в два мгновения в долине, где Руслан лежал в крови безгласный, без движения, и стал над рыцарем старик, и вспрыснул мертвою водою, и раны засияли вмиг, и труп чудесной красотою процвел. Тогда водой живою героя старец сокропил. И бодрый, полный новых сил, трепеща жизнью молодою, встает Руслан. На ясный день очами жадными взирает, как безобразный сон, как тень пред ним минувшая мелькает. Но где Людмила? Он один. В нем сердце, вспыхнув, замирает. Судьба свершилась. О, мой сын, тебя блаженство ожидает. Возьми заветное кольцо, коснись им чела Людмилы, и тайных чар исчезнут силы. Врагов смутит твое лицо. Настанет мир, погибнет злоба, достойны счастья будьте оба. Могучий богатырь летит, десницы держит меч победный, копье сияет, как звезда, струится кровь с кольчуги медной. Безмолвный терем входит он, где дремлет чудным сном Людмила. Владимир в думу погружен, у ног ее стоял унылый. Но с ним Фарлав, чуждая славы, вдали от вражеских мечей, в душе презрев тревоги стана, стоял на страже у дверей. Едва злодей узнал Руслана, в нем кровь остыла.
взор погас, в устах открытых замер глаз, и пал без чувств он на колено. Достойный казни ждет измена, но помня тайный дар кольца, Руслан летит к Людмиле спящей, ее спокойного лица касается рукой дрожащей. И чудо! Юная княжна, вздохнув, открыла светлые очи. Казалось, будто бы она дивилась столь долгой ночи. Казалось, что какой-то сон ее томил мечтой неясной. Радость, счастье я знаю, и восторг любви. Снова возвращаются милый нежный друг. Как туман развеется, разлуки злой без времени. Проснись, проснись, прекрасная народость всем. Князь в объятиях прекрасный, воскреснув пламенной душой, Руслан не видит, не внимает. И старец в радости немой, рыдая, милых обнимает. Фарлав пред ним и пред Людмилой у ног Руслана объявил свой стыд и мрачное злодейство. Счастливый князь ему простил. Лишенный силы чародейства, был принят Карлово дворец. И бедствий празднуя конец, Владимир в гриднице высокой запировал в семье своей. Слава великим родам! Слава великим родам!